Не знаю, чье имя дано в дар, не знаю, кто стал моим путеводным маяком. Сейчас расскажу тебе историю. Пусть слова мои откроют перед тобой тайну твоего имени. Дулин дуньянгит, дулин бугат ачин бича. Дулин дуньянгит бейда эвенки нанан ачин бича. Эйлер текин бине угу буга бича. Угу буга суома энге суома хагды бича. Кете няньячин бича. Мен хагды биракучи бича. Хагдын ял кадаричи. Хэгдэн жау урачи кэт, тяначин кэт бича. Говорят, за дальней далью снежных древних лет, за невидимой гранью минувших дней, расширяясь, растягиваясь, сотворилось три мира, простирающиеся выше небесного свода, с неиссякаемыми щедрыми дарами, с основанием из пологих гор и густыми лесами, с необъятными просторами и пребывающими водами, половину матери земли занимая, славными людьми населенная, духами матушки природы благословенная, изобильная срединная земля Дулин-Буга. Гордо взмахнув сильными крыльями, трижды нырнула Гагара в безбрежный океан и принесла в клюве первый ком земли. Так из глубин вод родилась твердыня жизни и бытия. Начался великий обряд сотворения нашей земли Дулин-Буга. Если теперь на срединную землю матушку хорошо посмотреть, какой широкой стала Дулин-Буга, что 8 стерхов птиц, летая вокруг 8 лет, не находят края этой земли. Я вот здесь вот тут раздаю.
удачу человеку другу, и стаду моему приношу добро. Знаю я, быть мне вожаком. Я священный олень, неприкасаемый, на мне не ездят верхом, не запрягают в нарты. Я лучший, сильный, высокий, берегу семью, род, обычаи эвенков. Эвенк прожить не может без оленя, иглою прорубь продолбить нельзя, нельзя костер затеплить без кресала. Я счастлив, если слышу поутру за шкурой чума хорканье оленей. Я слышу, как на шее вожака позванивает тонко колокольчик, и песня зарождается во мне. Мы ждем, когда появятся олени, и зазвенит заветный колокольчик. Солнце – священный символ жизни, обновления и духовной силы. Праздник встречи символизирует возрождение природы и очищение. Белоснежные лебеди приносят лето на север, скользя над тундрой и пробуждая природу от зимнего сна. Их белоснежные перья мерцают в полярном солнце, отражая надежду и обновление. Легкие алые ножки порхают в священном танце, утверждая и символизируя вечную любовь
и возрождение жизни после долгой холодной зимы. Дети бескрайнего неба, восхитительные дочери мои, летите вокруг земли, оберегая весь мир. Пусть ветер запоет в листве деревьев, пусть цветами наполнятся широкие луга, пусть реки зазвенят звонкой волной. Даруйте жизнь, Дулин-Буга. О, великая бабушка-река, даруй свою силу могучую жизни цветущей на земле. Так появилась первая птица-лебедь, Давид-бег. О, могучий ветер, душа земли, подними высокие горы, стань властителем суши. И так появилась ее сестра, вторая лебедь Сикак. Пусть каждый новый день поднимается белое солнце. Так появилась на свет любимейшая из всех дочерей Гевана Сококчо. Повелительницы стихий родились на свет, чтобы исполнить волю своего великого отца. Они стали хранительницами священных прав. So
Ukatun delevei devik teksemu judingavun. Их могучие крылья овеяли все пределы Срединной земли, и с каждым взмахом белых крыльев вокруг них оживала природа. Зеленела трава, расцветали цветы, поднимались величественные горы, зашумели густые леса. Воздух наполнился свежестью и ароматом жизни. So gudej meme dumnev, urduva, ekunva, enki mumikachan machin, ekdilderen, ekuntari. Ямуя ватава, ниге мене весу, ала будіма. Воистину, родились мои дети, чтобы на этой бескрайней срединной земле Дулин-Буга дать начало роду людскому, быть им душою, хозяевами нашей земли, властителями. сибирской тайги, среди могучих сосен и журчащих рек собрались молодые люди на игры. Сегодня им предстоит испытать свои силы и ловкость. Хариус – это символ изобилия и умения выживать в суровых условиях. Затем наступает время перепрыгивания через нарты, деревянные брусья, установленные на разной высоте.
torarvem bimbu odamni soka odavi eyetçemesi imendo bokalnyorelannon berkennem berkennem Әне долчаткал мені туранмев бесонин оттавигу букелминду әмірве самнарва букелминду әмірве самнарва. Гуре, гуре, говорю я, сын твой, матушка моя, сделай мне гибкий лук да стрелы, стремительные и бесстрашные. Смог бы я тогда поохотиться вдоволь. Я проворен, силен и ловок, стану лучшим я следопытом. Решил поохотиться на уток, но взгляд его устремился в высоту, в высокое безбрежное небо.